Константин Михлевский, город Киев. Для канала «Одесская лирика». Много песен слыхал я в родной стране. В них про горе, про радость не пели. Но одна лишь из них память врезалась мне. Это песня рабочей артели. Эх, дубинушка, ухнем. Эх, ядреная сама пойдет. Одернем, одернем и ухнем. Я слыхал эту песню, я ее пел артель, надевая бревно на стропила. Вдруг бревно сорвалось и умолкла артель. Двух здоровых парней придавила. Эх, дубинушка, ухнем. Эх, ядреная сама пойдет. Одернем, одернем и ухнем. И от дедов к отца, от отцов сыновья, эта песня идет по наследству. И как только работать нам станет не в мой, мы в дубине, как верному средству. Эх, дубинушка, эх, ядреная сама пойдет. Одернем, одернем и ухнем. Все, мои аплодисменты. В следующий раз поешь об Одессе? Пахнет морем, но весна лежит над самым лонжероном. Ну, выучи одесский репертуар. Хорошо, сделаю. Все, спасибо. Ну что, это...